Притча «Мышь и воробей». Жили-были мышь и воробей. Дружно жили мышь и воробей. Никакой ссоры не знали. Любую работу вместе выполняли. Однажды мышь и воробей нашли 3 зернышка и решили засеять поле. Мышка землю пахала, а воробушек поранил. Славная рожь уродилась! Зернышко к зернышку собрали мышка и воробей урожай. И стали делить его пополам. Одно зернышко мышке, одно воробью. Делили, делили, и последнее зернышко лишним осталось. Это зерно мое, и лапки в кровь отойдет. Воробей не согласил. Нет, это зерно мое. Когда я оборонил, крылышки до крови разбил. Воробей вдруг сплюнул лишнее зернышко и улетел прочь. Пусть попробует меня догнать, зернышко все равно мое. Мышка не погналась за воробьем. Огорчилась мышка, что первая затеяла ссору. Свою долю мышка в норку перетаскала. Ждала-ждала воробья, чтоб помириться, так и не дождалась. Всю зиму прожила мышка сыта. А главный воробей остался ни с чем. До весны голодный прыгал.